Доброго дня, вітаю всіх глядачів телевізійного каналу Миколаїв в програмі Розмова на тему у нас сьогодні цікаві гості. Я запрошую вас до спілкування із ними. В Миколаїві цими днями побував Київський театр «Теней Теоліс. Я сподіваюся, що я правильно назвала театр «Теней». Представляю вам акторів цього театру і режисера. Режисер Віталій Сусловець, доброго дня. Доброго дня. У нас в гостях Аліна Німенко і Ганна Сосєдка, акторки цього театру. І я вітаю вас в нашому місті. Вітаю так, як ви вперше в Миколаєві. Сподіваюся, що він зустрів вас тепло і приязно. Принаймні, погода так абсолютно точно була mm -hmm. такою усміхненою mm -hmm. сонечко. І е, зустріло так місто вас. Е, це не перше місто, адже я бачила, що це у вас великий гастрольний тур Україною. і Миколаїв mm -hmm. це не перше вже місто. Вже не перше. Так. І цей гастрольний тур він має якусь, якийсь привід. Чи то может, ювелир, или день рождения, или вы ви просто решили показать себя всей Украине? Я так понимаю, что такого масштаба турция это первый? Да, это, ну, во-первых, тур не маленький, ну и программу собирали, в принципе, очень быстро, в попыхах, потому что ну, не планировали сейчас этого делать, но ну, так получилось. Ажиотаж, и, и побежали. Ажиотаж в каком плане? Что вы имеете в виду, ажиотаж? Ну, мы поехали в Италию на конкурс, и нас попросили okay. приготовить номер про Украину. Uh -huh. ну, и все это происходило тоже очень быстро, буквально за два дня. Нам позвонили, то есть вот, те номера, которые были на телевидении, пожалуйста, не надо. Что-то новое и что-то про Украину. Ну, единственное, вот, то, что, что про Украину, сейчас можно рассказать. Ну, получился номер Крик души. И души в основе той программы, которую вы показываете в других городах и в Николаеве. Ой, это не является основой, это больше финальная часть. Финальная шоу. часть. То есть Украина, мы этим фин... ну делаем финиш. Заканчивается шоу, именно тот блок, который, может быть, кого-то заденет, может быть, кого-то огорчит, кто-то расстроится, кто-то поплачет, не знаю. Каждый, каждый сам воспринимает. Ну, я знаю, что итальянского зрителя очень тронул крик души, и и в Италии, и в Украине вы получили, как вот говорят, положительную прессу, так? Ну да, мы получили, наверное, единственное, получили поддержки публики 100%. То есть, ну, я так понял, я даже по глазам видел тех людей, которые там работают, они были достаточно удивлены. То есть ну, мало кто получает сто процентов поддержки публики, а в этом шоу это достаточно много. Девочки, вы тоже были участницами этого конкурса, да? Весь театр. Да, да? да. Ваши впечатления от него? Впечатлений много, на самом деле. Очень. Мы когда приехали, нам сказали, что мы может не будем этот крик души показывать, этот номер. Мы расстроились. Вот. И потом нам вот мы уже приехали, нам через 20 минут выходить на сцену, и нам говорят, что нет, все таки вы будете показывать крик души. Mm -hmm. Вот И когда мы вышли на сцену и вот первый раз отработали его, чувство на самом деле незабываемое, когда ты выходишь после номера, вышел к зрителям и тут все такие аплодисменты там и плакали и поднимались на ноги ну то есть очень классное ощущение очень да мурашки переполняет да переполняет да и гордостью за Украину и за театр, я так понимаю да. да? как да. давно вы работаете в театре я два года Два с половиной почти три уже но учитывая что театру в общем то самому пошел только пятый год то практически половину жизни театра вы да. вместе с ним. Да. Почему такой выбор? Выбор э, в именно в, в театр, да, именно вот в этот театр, в театр ⁇ Тимей. Я хоть сам послушаю. сейчас для вас откроются какие-то новости. На самом деле, когда первый раз я пришла, я пришла просто заменить девочку. То есть у нее не получалось выступить, а я пришла просто подменить ее. Сначала я не понимала, что они делают все. Честно для меня это было удивление. Я, ну правда, стоят в позах непонятных. Если честно, если смотреть из э, за экрана, не открывайте это все, все за кулисы, не нужно это, все. Ну так я ж не буду показывать Нет. сейчас. зрителя за кулисы пускать нельзя. Вот. Я, ну для меня это было странно. Сначала не особо понравилось, если честно. Но потом, когда так. Ну, честно, Осторожнее. я правда говорю Нет. А потом на самом деле, когда уже э, Ну второй раз пришла, третий так втянулась, мне понравилось, оно просто необычно и ну, надо не просто ты танцуешь, а ты что-то свое создаешь, что-то новое и очень интересно создавать из своего тела И вот, допустим, пару человек э, какой-то Какую-то форму или еще что-то. Ты понимаешь, придумывать. что рождается что-то что совершенно другое, что-то совершенно новое, абсолютно отличное от тебя. Ну да. да ну, да. придумывает, конечно, все формы. В основном Виталик. Вот, мы стараемся, да. когда он говорит, соберите это. А мы стоим, а, а как, а что? И вот пока мистер не придет, не пока исправит не нас. Пока... <сих> есть, ну, да. всякое бывает. Вот. В творческом коллективе тем более. Да. А, Анна, а вы? Я тоже. Я когда пришла, я настолько была удивлена, насколько это эксклюзивно, насколько это красиво, насколько это индивидуально от всех жанров искусства. Ну вот, наверное, поэтому и понравилось. Виталий, я прочитала, что основатели театра вы, ну вы режиссер, собственно, и я так понимаю, что у вас был опыт работы в европейских цирках, так? Да, я в цирках работал. И человек первая профессия которого военный? Нет, это роман. Нет? Это директор. Рома, да? Директор, Рома, да, я, ну, Рома, в да. принципе, вместе все это начинали? Да, он военный. что, у нас что воен... основатели. военный и режиссер. А военный, как оказался, в этой театральной компании. Так как нужно было посмотреть на этого военного? Это совершенно сумасшедший человек. <свят> совершенно <свят> сумасшедший военный. <свят> <Да>. <свят> ну, абсолютно. То есть он военный, психолог. М -м ушел в запас, я так понимаю. Отучился, ушел в запас и начал заниматься очень творческим. Ну, он слишком активный, гиперактивный человек. Для военного? Нет, почему? Ну, собран, то есть военный, военная что? профессия как Отложила бы... Отложила отпечаток свой. Ну, конечно, это последовательность действий, то, как все он делает. У нас получается, я занимаюсь творческой частью, а Рома занимается всеми соборами. Договора, поездки, документации, угу. ну, все, что вот нужно собрать в кучу по административной работе. Это Рома. то, что можно сделать на сцене, это мое. Вы пользовались каким-то уже имеющимся мировым опытом? Потому что, если я правильно понимаю, то в Украине вы практически единственный такой коллектив. Нет, есть еще коллективы. Есть еще, да, такие да, коллективы. Что вы брали, ну, я не хочу говорить за основу, но, может быть, был какой-то вот такой толчок, который подвел вас к созданию Теулис. Да, есть американский театр Пилоболос. Им 41-43, не, не помню точно. Как бы сам жанр он уже дано очень, uh -huh. очень древний, полторы тысячи лет, где-то так. Uh -huh. Китайцы начали, но все это было кукольное такое, палочки вырезанные, деревяшечки там uh -huh. баловались. То есть это вот было полторы тысячи лет. А пелоболос они как бы интерпретировали и начали собирать это из людей. Uh -huh. То есть как бы вот, они, скажем, родоначальники такого движения и смотрели на них, но мы брали что, мы взяли принцип работы, то есть то, как они работают, то есть сам принцип, из чего, ну, как это получается, mm -hmm. что нужно делать для того, чтобы это получилось, и естественно первый год мы так очень плотненько сидели, смотрели, наблюдали за тем, то есть как они как они собирают эту форму и вообще что можно собрать, чего нельзя собрать, очень много времени потратили на сами формы, но ну, а потом mm -hmm. когда мы поняли, что это все нормально делается самостоятельно то, в принципе, пилобулос уже как на полочку, и пошли свои собственные идеи. Отработали опыт, переработали его, скажем ну, так. Ну, скажем так, взяли, есть информацию, информацию. взяли информацию, переработали и начали выдавать свое. Вы говорите о том, что главный принцип театра Теулис – это создание живых историй без искусственных элементов. Да. Что в данном случае имеется в виду? Что вы понимаете… Как искусственный элемент вот, в, в вашем жанре? Искусственный элемент это когда мы, например, собираем какую-то форму, ну, например, лев. То есть это то, что можно собрать абсолютно без подручных материалов только люди. Угу. Но есть варианты, люди собирают льва и добавляют трафарет. Они вырезают мордочку там, или что-то там, или гриву. Угу. И когда вот собирают, им не хватает. Вот они не дошли, ну, не, дошли не додумали. И просто кусочек Пум. вывалили. Разбор. И в работе, то есть ну, обыватели этого не замечают, а я смотрю, очень как бы, грязно смотрится, поэтому мы стараемся от этого максимально уйти. У нас, если есть вспомогательная, то это там, корона, которая будет, например, на каком-то персонаже. Или колеса в автомобиле. Та же самая леечка или угу. труба. То, что ну, в руках. -то, то есть пики, вот, то, аксессуары, -то... которые ну, без них уже никак не обойдешься. Мы ну, mm. стараемся все собирать абсолютно только люди и больше ничего. У нас есть один номер, где нет вообще ни одного. Ничего, абсолютно ничего. Только люди и больше. Если я правильно понимаю, то для работы вот такого театра очень важен командный дух. Oh. И ощущение другого, как самого себя. Потому что иначе не собрать вот такую гармонию, которую потом увидит зритель. Ну, скажем так, в таком коллективе, то есть не может быть звезды, не может быть солиста. Солист может быть только в том случае, если ты там ну, играешь просто как актер, отыгрываешь какого-то персонажа, ну, как человек. То есть ты не собираешь форму, ты создаешь ауру для этого всего. То есть идет там видеоряд, там картинка раз, картинка два, картинка три. И человек, который актер, он связывает это между собой. Вот, но... Чтобы работала команда и собирала формы, то есть это вот 8 человек должно думать как один. 8 человек должны чувствовать себя как один. То есть если у кого-то что-то болит, то восьмой знает, что у первого что-то болит. То есть это ну, должно доходить вообще до, до истерии. Чувствовать локтем, затылком, видеть третьим Каждый глазом. Каждой клеткой кожи, Ну, На самом деле очень много динамики. Например, в нашем шоу достаточно много динамики. Угу. И... Есть как бы элементарная акробатика, но все это очень плотно, динамично проходит. Идет чес, что можно получить достаточно серьезную травму, если ты не чувствуешь, что... То это еще и травма травмоопасно. Ну, у нас были сотрясения мозга, разбитые mm -hmm. головы. Ой, было много чего. -то. Не нужно, не <с нужно такие страсти. Девочка, у меня к вам вопрос. На самом деле артист это человек, которого так или иначе, в зависимости от его таланта или успешности, слава сопровождает. Вас Вряд ли будут узнавать. Узнают. Узнают. После концерта всегда у нас прически, Вот После концерта нас узнают. После концерта, ну, да, я согласна, вы ходите на поклон, но тем не менее, все равно это, в общем-то, ну, скажем так, лица-то нет, когда вы работаете. Есть профит. Достаточно узнаваемый. Достаточно да. узнаваемый, да. Я к чему? Что не обидно ли вот таким образом реализовывать себя, зная, что зритель не видит и не знает твою улицу. Нет, кому было обидно, тот ушел. Да. Те не остались просто с нами. Были люди, которые приходили. И вот одна репетиция, вторая, а на третью уже нет. То есть вот амбиции не позволили остаться. То есть все-таки звезда рвется наружу и хочется выходить на публику? Ну, вы знаете, здесь можно, как бы я не хочу сказать поспорить, но вот звезда и амбиция в данном случае ваш театр сегодня настолько известен и э, есть э, подтверждение вашему успеху. Это участие в международных, в европейских талант-шоу и то, что мы сейчас вас на экранах украинских телевизионных каналах видим. Э, амбиции это нормально совершенно. Амбиции, да. да. Ну, есть оправданные, есть неоправданно. Ну да. То есть включить звезду, это такое, мы сейчас не рассматриваем, но амбиции это совершенно нормально. Это здоровый какой-то соревновательный дух такой. Ну, амбиции у людей просто, скорее всего, по поводу того, что я танцор, я должен выходить на публику. У нас амбиции просто, ну, скажем так, очень в плоскости экрана. То есть, если мы все вместе за экраном делаем. 100% работы, то наши mm -hmm. амбиции все, вот они на экране. Наша отдача идет от публики. То есть и они видят вот это, и это видят все. То есть это самая большая для нас награда, и это цель, чтобы дальше расти и чего-то нового туда вливать. И поэтому и команда подбирается такая, чтобы не нести себя впереди. А чтобы вот коллектив шел, и если коллектива не будет, то есть движение дальше тоже не будет. Очень тяжело создавать что-то новое, когда тебя разрывают. Начальство, а давайте вот это. А нет, давайте вот это. А я с этим не согласен. То есть так не будет. То есть диктатура. Диктатуры нет. <связано> <связано> нет, это просто ну, люди, ну, артисты, но все равно люди, характер. люди должны смотреть в одну сторону. То есть сначала выкладывается концепция. То есть есть абсолютно свобода действий в плане того, что-то добавить. Мы собираем, например, номер, и потом уже пошли идеи. Там, а давайте здесь вот в этом моменте сделаем что-то вот так. Здесь сделаем вот так. И от каждого это все собирается. То есть я не могу сказать, что я один это все собираю. Если бы у меня не было этих восемь человек... Опять, да, опять переходим к коллективной работе. Виталий, ну это мечта любого руководителя, наверное. Вот такая команда, которая смотрит в одну сторону, которая чувствует друг друга как самого себя, которая вот таким образом решает поставленные задачи. Ну они не всегда решают эти задачи. Разбор полета. Вот, да, хотелось бы, чтобы они быстрее это все делали. Ну, вот как, как есть. На самом быстрее. деле, я думаю. На самом деле, то есть 4 года и сольный концерт, я думаю, это неплохой результат. То есть тур по Украине, то есть добиться этого за 4 года. Это я, хороший результат. я, если честно, думала, это чуть-чуть затянется на дольше. На дольше. Вот, кстати, по поводу команды, я знаю, что вы работаете не только в направлении ставите спектакли, но и предлагаете ну, в каких-то определенных ситуациях вашим зрителям тоже в это включиться. Не на концерте, не в зале, а вот, ну, скажем так, в, как в каком-то другом порядке. Есть даже а, такие вот семинары, вы проводите по. Говорят на, на русском языке строительство команды, team building. Да, есть да. такое, то есть это, ну, это, скажем, этот жанр очень хорошо развивает коллектив, коллективный дух, угу. чтобы, ну, если люди не будут работать в команде, результата не будет вообще. Если кто-то один будет кричать, что я звезда, делаем так, как я, будет тянуть свою линию, результата не будет. То есть пока не будет смирения у всех, пока не выберут одного лидера, который будет действительно очень быстро ориентироваться. На местности, uh -huh. очень четко выдавать задачи, и это будет креативно и интересно, и все будут его слушать и выполнять то, что он делает. Вот. И вот это вот основная задача тимбилдинга, потому что ну, нет подчинения, нет результата, нет послушания, нет результата, нет взаимопонимания, нет результата. То есть, и вот это все есть экран, есть проектор и есть люди между этим всем. Uh -huh. И должен быть результат на экране. Не здесь, здесь будет хаос полный, то есть люди стоят в непонятных позах. Самое главное, чтобы вы вот эти непонятные позы собрали итог на экране. А вот люди, когда включаются вот в эту предлагаемую им, ну, наверное, могут расценивать это как игру своеобразную, да? Ну, нет. Я имею в виду не артисты театра. Когда вот вы приходите и ваш зритель, ну, в небольшой какой-то аудитории, когда он включается в это все, они готовы вот такому творчеству, ну, в условиях диктата почти. Это даже не диктат, это угу. больше все-таки... Умение организоваться. Умение подчиниться, например, незнакомому человеку, но они понимают, что кроме этого человека одного, то есть у них ничего не будет. Я даю задачу, они меня очень внимательно слушают. поставленную задачу. Да. Вот, вот это очень И важно. И когда да? есть проблемы везде в компаниях, то есть... Когда меняется руководство, приходит новый человек, а команда остается старая. И вот здесь вот нужно заставить людей все-таки собраться и выдать результат. Ну а кто-то кто, ты, кто ты такой столько пришел без году неделя и начинается раскачивание. То есть и вот эта задача для того, чтобы как бы организовать людей. То есть на самом деле то есть мы мы являемся частью чего-то одного большого. То есть если мы работаем в команде, то мы даем потом результат. Если этого нет, то результата нет. Все, то есть либо 100%, либо 0%. На самом деле потрясающий тест. Вот я сейчас сижу, слушаю вас, и понимаю, что это потрясающий тест. Ну, проверить, на умение, да. проверить коллектив запросто. Проверить коллектив на умение стать командой, да, да. девочки? Да. да. Вы наблюдали это со стороны, вы видели, как это происходит? Да. Как? Это до, до безумия интересно. И сразу очень все понятно, кто кем работает и как готов развиваться. Даже так, как да. готов развиваться. Да. А в чем, каким образом это проявляется? Ну, и скажем, скажем так, то есть, есть люди разные, которые вот кому-то интересно найти именно, найти саму форму там, голову какого-то животного, но для этого нужно очень плотненько поставить возле экрана и все-таки найти вот этот там нос, рот, вот. Вот одно очертание, мы uh -huh. берем только... Самое важное, да? Ну. Которое потом заполнится. На, на самом этой... деле они могут, кто-то кому-то понравится грива, и вот он загорелся этой. Uh -huh. И вот когда все начинают делать что-то, вот непонятно что, то есть на самом деле это нужно еще перед собой представить картинку. Вот это вот животное, теперь представьте, 8 голов думает об одном животном, но все восемь видят, видят по-своему. Uh -huh. Ну, да. А это все нужно потом влепить в одно. Поэтому то есть, без одного руководителя не обойтись, который видит всю картину. И который говорит, а вот посмотри, сделали так. М -м -м, не пойдет. А вот так, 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 стоп. А давайте добавим сюда еще вот это. Давайте добавим. Не пойдет. Меняем. Меняем. Ищем другое. Ищем, ищем. И вот ищем до тех пор, пока не найдем. Ваши работы, которые вы показываете зрителю, они сюжетные или... Это абстракция. Ну как? Это вообще как бы сложный вопрос сюжетный. То есть. Ну крик души это история любви в общем-то. Она имеет какую-то свою завязку. У нас на... все про любовь. Все про любовь. У, у нас все про любовь просто ну это вообще наша жизнь. Крик души, то есть и шоу так называется, то есть наш номер назвали крик души Украины. И как бы шоу имеет название «Крик души», но не в том плане, потому что номер так назван. То есть четыре mm -hmm. блока в самом шоу. Каждый блок несет какую-то информацию. В основном это любовь. То есть есть номер, там у нас Роксен», «Страсть» называется. Это номер о любви, о самом чувстве, что туда входит. Любовь, ненависть, не знаю, злость, радость отчаяние, разочарование. И вот это Номер об эмоциях, вот номер про любовь, об эмоциях, то, что касается mm -hmm. этого всего, там нет какой-то сюжетной линии, абсолютно это не проводится, у нас есть номер сон, где в принципе так плавненько идет линия, девочка уснула, проснулась, ну как проснулась, ей сон снится, и вот она уехала, и она перескакивает там, то она в Турции, то она в Египте, то она еще где-то, вот. потом она просыпается, то есть, ну, все очень просто. Это очень, То есть сюжеты тут никто такую сказку не закручивает. То есть нет интриги никакой. То есть больше поставлено, ну, как бы на зрелище, экшен, чтобы была динамика, чтобы публика сидела и дышала вместе, У -у -у. чтобы сердце билось так с сердцами актеров. Ну, так... Более эмоциональная программа, чем смысловая. То есть ну, больше больше, больше на эмоции ставится. Вы принимали участие в талант-шоу, я уже сказала, сегодня в Европе, вы принимали участие в талант-шоу в Украине, по-моему, тоже, да? И в Украине и в России, по-моему, тоже. Ой, ну, в России мало, и да? в Турции Ой, ездили и... достаточно. Талант-шоу – это возможность громко заявить о себе? Талант-шоу – это возможность получить какой-то дополнительный опыт? Что это для вас? Талант-шоу – наверное, самое основное, это работа на камеру. Это работа, ну, во-первых, уровень ответственности зашкаливает, поэтому нужно собраться, нужно не перегореть, то есть не провалить ничего. Ну, это как бы большой опыт, я не знаю, это испытание даже для команды. Опять же, для команды. Нервы, они бывают все портят. То есть, если человек не уверен, бывает такое, и забывают выходить. Правильно. <связать> У нас фру... было. <связать> <Просто>. было такое. <связать> да, некоторые люди забывали выйти в форму на машину. Мы собирали машину, и заднего колеса просто не было. И добегали уже, когда, в принципе, форма уже должна распасться, все, она все, ушли. И вот только тогда человек понимает, что он забыл выйти в экран. То есть это просто уровень напряжения такой да, невероятный, да. да? Ну, знаете, то есть, если спортсмен перегорел, то на трошку можно не выходить. Нет, ну, если я правильно понимаю, и я так думаю, что вот этот гастрольный тур ваш, он еще раз показывает, что у вас все нормально со степенью накала. Да, степень накала достаточно большая, и, в принципе, тот опыт, который был на телевидении, как бы он, наверное, сейчас дает результаты потому что ну, много камер, много публики. И ты же еще должен... Стоп, еще раз. Стоп, еще раз. И вот раз собрались. Идем, стоп, тебе поменяли. Давайте еще раз сделаем. Там что-то камера, там цвет не выставили. И очень сильно начинает раздергивать людей. Но благодаря этому сейчас, на сегодняшний день, это очень хорошо воспитало команду в том плане, что ну, можно в бой сразу. Ну, сейчас вот мы... Ух. И побежали. Сколько еще у вас впереди городов? Как долго еще будет длиться ваш что? у городов у нас 30, еще 22, да. То есть мы в самом Николае в самом начале. Ну да, сейчас Киев, Одесса, Николаев, Запорожье, Запорожье. И побежали. Я обожаю вам успехи на этом непростом шляху. И я абсолютно уверена, что сегодня театр тены Теулис. Глядач буде зустрічати захоплено і вдячно. Я бажаю вам цього вдячного глядача, повних залів, Спасибо. Аплодисментів, успіхів, і також самого відчуття локтів кожного із yeah. вас, як у вас є сьогодні. вам. Дякую Спасибо. вам ще раз і до нових зустрічей і в залах, і, можливо, в нашій студії. Я сподіваюся, що так і буде. Спасибо. Дякую. вам. Дякую. Дякую вам, що були разом з нами. Це була програма Розмова на тему». З вами була я, Інга Хоршеська. Вечістить усі побачимось.